Про громадян. Просто от зараз працює от Майдан. Нам потрібні якісь дані про громадян, які тут знаходяться чи хочуть допомогти. Ми вони... тут такі от високі проєкт розробляємо, а давайте спочнемо з дуже маленького. 30 секунд тому назад. Розумієте, нам зараз якась потрібна більш-менш централізована база даних громадян-волонтерів, які підтримують майдан, які можуть якось брати участь. Такі бажання частково вже створені в різних штабах базі волонтерів. Їх треба якось поєднати, щоб ми могли знати, який в нас є ресурс, на кого ми можемо покладатися. Ну тут, смотри, то есть эта идея, конечно, хорошая, но если она не попадает, если эта база попадает не в те руки, ты сам понимаешь, как а, что можно делать. То есть, ну, мы все Эти данные в том, уже уделили. не в тех руках, уже непонятно, в непонятных чьих руках. ты знаешь, кто, в каком штабе сидит? Тоже, тоже нет. А кто записывал с волонтером тоже. Ну, как бы, ну, человек добровольно эти данные предоставил. Ничего не нет, У нас это несмотря ну, на все доверие, ты сдружишься с На самом деле том, не надо так на сильно не, не, надо, мяч. Так, мяч, не да, доверять да. людям, Я надо женщинам за рулем. Если грубо говоря громадянский ID, а будет? Зашифровано, то есть там какой-то не знаю. Геракл, Геракл с какими-то скиллами, с такими-то возможностями, да. И он участвует в этом проекте. Причем не это самое, когда люди собираются, проектная команда, она работает. Если проектная, то есть, ну, люди внутри проектной. Ну, друг я думаю, тут нужно они сервис не так, но максимум по email но и номер телефона. То есть, если вообще громадянский ID работает исключительно в онлайне, онлайн, это вообще идеальная система будет. То есть, грубо говоря, никто друг друга вживую не видел. Все знают только какие-то общие документы, типа шампунь, дальше что-нибудь. Ну, работает, это интересно. Опять. Смотрите, если мы собираемся на электронное правительство, как бы, ну, все равно нужно быть централизованной с этими тем более, <соединяющий> что вы посмотрите, а, на самом деле у нас так есть. посмотрите, вот недавно в узком нас дома маршрут пали реестры. Вы знаете, не реестр. У меня есть инфекционный код, как вот У меня есть по, по чей технически должен быть уникальный инфекционный и так далее. И, но если мы в будущей перспективе, то нам это все равно необходимо. Потому что у нас, кстати, полный бардак. Ну, в общем-то, я бы свою что...